никогда не принимайте стероиды. Или принимайте. Итак, вы уже догадались, какая тема сегодняшнего выпуска. Значит, почему я решил об этом поговорить? Недавно попался мне один ролик на YouTube просторах, и там очень интересный молодой человек, в кавычках, заявлял, делал такие безапелляционные заявления, и вот на фоне этого мне как бы захотелось их обсудить. Значит, Стоп. Почему я в шапке? Предыдущий ролик посмотрите, мы там про бейсболки говорили. Так вот, люди объяснили нашему знающие нашему супероператору, когда он задал вопрос, что вы в бейсболках тренируетесь, чтобы тепло не выходило. С головы? Из головы. Это так вот я решил попробовать. Очень мощно. Я, правда, бейсболки нету, я шапочку одел свою. В общем, друзья, если у него мозги закипят, это виноваты те, кто в бейсболках ему насоветовали шапку. Да, то есть надо не мышцы беречь в тепле. Продолжаем. Значит, основной аргумент этого человека и многих других, я так понимаю, противников, ярых противников приемки стероидов, это, конечно же, вред. Естественно, как мы уже понимаем, и как все люди знают, любая фармацевтическая продукция, в принципе, так или иначе, является немножко вредной. Ладно, следующий аргумент. Не может человек, который сошел с курса, через 2-3 года выглядеть так же хорошо, как на курсе. Базара нет, аргумент, конечно, железный, но любой человек, который спортом не занимается, он вообще никогда не выглядит хорошо. А если зубы бросить чистить, они тоже через 2-3 года будут никуда не годящиеся. Аргумент, конечно, весомый, но очень-очень относительный. Вот. Еще один аргумент, он говорит, что все эксперты, которые топят за стероиды, они моложе 40 лет, и поэтому они все в хорошей форме, так сказать, и поэтому... Вот тут ему в одно место 2 или 3. Тише, не надо. Мне 48,5, я топлю за стероиды. Андрюхе через совсем несколько недель будет 49 лет. Он у нас максимальный топитель за стероиды, я, скажем так, средний, Димон чуть-чуть поменьше, но мы с ним уже по лайту. Так как Андрюхе возраст 60 минус, у нас 45 плюс. Подожди. У нас Димону 60 скоро будет. В общем, он уже взрослый. Я тоже. И Андрюха взрослый. Но посмотрите на человека, который всю сознательную жизнь провел на стероидах. Мы сейчас не агитируем. Мы просто анализируем вышеупомянутые, что все эксперты, которые топят за стероиды после 40, или они моложе, или еще что-то, 50 лет почти, в прекрасной форме, но об этом все, так сказать, постепенно. Еще самый главный аргумент. Натуральный атлет, я прям записал, выглядит всегда одинаково хорошо. Никак это значит, никак, одинаково никак. Вот я соглашусь с тем, что натуральный атлет всегда выглядит одинаково. А дальше поставим многоточие. Хорошо, конечно, если вам Бог дал классную генетику. Я видел таких людей, могу посчитать за свою жизнь по пальцам. Вот реально по пальцам, мне хватит пальцев посчитать на моей памяти людей, которые действительно генетически так сложены, что им в натуре эти стероиды нахрен не надо. Но у тебя и у меня стандарты хорошо одни, а у них могут быть другие. Неважно, какие стандарты. Подожди, хорошо, худой может быть человек, для них это хорошо. У тебя нет. У меня нет вообще генетики, я себе сделал сам. У тебя галимая, у меня галима. У Димончика чуть получше, я бы так сказал. У каждого человека есть какие-то, опять же, в соответствии с его ожиданиями стандарты. Поэтому разберем все это по пунктам. Вред. Первый пункт — это вред. Вредны стероиды. Вредны. Давайте возьмем тогда в соответствии с этим такие вещи, как антибиотики, антидепрессанты, обезболивающие, кроворазжижающие. Вредны или нет? Тогда же. Дальше еще давайте возьмем то, что люди все употребляют. Бургеры и кока-кола. Момент. Дальше. Алкоголь, никотин, кофеин, энергетики, фастфуды. Вредны ли они? Тоже как бы вредны. И тогда получается, если придерживаться теории этого натурала и быть действительно натуральным по жизни, тогда нужно отказаться от химических лекарств, от всех стимуляторов, от всяких мелких радостей жизни. Бургеров, кока-колы, кофе, кому-то это сигара может показаться. Тогда ты будешь уже откровенно честным перед собой, перед людьми. Да? Такой себе натур, веган. От мяса можно отказаться, она тоже, говорят, вредно. Трупы разлагаются в желудке у вас. Это все, конечно, возможно, и, возможно, кто-то так и живет, но стоит ли оно так жестко? Ты меня спрашиваешь? Тебя спрашиваю. Ты можешь не отвечать, тебе видно, что не стоит. Каждый выбирает свой путь, не стоит однозначно. Мы живем один раз, и если я хочу чего-то добиться, у меня это мой путь из жизни — это спорт. Без Давай перечислим того побочные эффекты
Андрюха, от вышеперечисленных продуктов, вот что нам дают бургеры, да? Холестерин, что там еще, жир и прочее, прочее. Вредная штучка? Вредная. Ладно, возьмем таблетки, обычный аспирин. Язву можно получить пропадную? Можно. Кофеином можно поджелудочную убить? Можно. Антибиотики Плюс это вообще еще отдельная сердечко история. скажет привет. Вот, кстати, да. Сердечко Любители скажет кофе, привет. которые пьют больше 2 чашек в день, там мотор, ни один 4-5 чашек и все, они уже все, они А вздыхают. поджелудочная от этого тоже многие Конечно. натощак потом, извините, в спортзале рыгают. Поэтому теперь приятности, которые все это дает. Тот же бокальчик вина, не каждый день, там раз в неделю. Золотые слова, все хорошо в меру. Тот же бургер раз в неделю, там устрой, как называется, читмил. Та же сигара в отпуске, выкуренная человеком, как Шварценеггер любил. Кстати, очень хороший человек. И Рекомендую. те же стероиды, не вагоном, а Вот, правильно. Теперь мы возвращаемся к стероидам, к теме. Для каких же целей, кому они могут быть интересны, эти стероиды? Давай начнем с таких, как мы с тобой, генетически не очень одаренных людей, но с больным дурным самолюбием, которое у нас было с детства. Да, можно было остаться как на бодипозитиве, сказать, любите меня таким, какой есть. А можно попытаться немножко изменить себя. В принципе, у товарища получилось, я как бы своей формой по большому счету тоже, я поставил те цели и получил. Димчик тоже, дай бог, каждому жать 140 в 58 лет. 140 ты пожал, Дима, на днях? Отлично. Вот так. Вот. Мы все их использовали по-разному, кто-то больше, кто-то меньше. Хорошо это или плохо, ну, может быть, даже не нам судить, но нам нравится. Ладно, мы за это не топим. Теперь еще вопрос. Эти стероиды для чего-то были придуманы. В терапевтических дозировках сколько людей на них, используя терапевтические, залечили свои серьезные проблемы. Это суставные проблемы с плечом, с коленом. Даже недавно один мне доктор знакомый, ну как недавно, узнавал, чем можно заменить нандролон деканат, которого у нас на рынке, потому что у человека, реально у пожилого, большие проблемы с тазобедренным суставом. Да, это И самое. они уже, врачи говорят, ну надо, да, использовать стероидный препарат, чтобы человеку реабилитацию ускорить. Поэтому как бы не все так плохо, как это малюют, не все так страшно, не все так однозначно, как сейчас некоторые говорят. Поэтому теперь по поводу возрастных людей, вот возьмем наш опыт. У меня есть несколько клиентов, которые вот начали пробовать, ну, почти в нашем возрасте, после 45 стероиды. Слушай, они говорят, такой радости не испытывали в жизни, хотя дозы у нас сейчас с ними, ну, мягко говоря, детские, как капли в нос. Правильно, это есть лекарство, и они используют это во благо для своего организма как лекарство. А я профессиональный спортсмен, использую это, может, не во благо, но для меня во благо, как У достижение тебя больше моих целей. эмоциональное благо получается. Я чувствую себя прекрасно. Если что, у меня и ребенок есть, взрослый, уже Нормальный. мой, нормальный, Девочка. дочь, да. И Красавица. все в порядке совсем. И с нервной системой, и с мочеполовой, Ну, с и с нервной не надо, печенью. псих-то еще тот. Ну, я это тоже, потому что не люди надо брать, виноваты, а не люди стероиды. виноваты, короче. Поэтому В мне плане, очень короче, хорошо. возрастных людей, да, то есть многие люди, например, используя в терапевтических дозировках тот же тестостерон, просто получают радость в жизни. Вот как кто-то от бокала вина, а кто-то от кубика тестика там раз в неделю, раз в 2 недели. Если человек в 60 лет себя чувствует превосходно, да, пусть он не будет считаться там в некоторых кругах натуралом, но кому это надо. А еще интересный момент, профессионалист друзья, знаю. вот, Андрюха, согласишься или нет, в принципе, вот, если вы будете кричать, что я натуральный атлет, я натуральный спортсмен, ну, давай откровенно, всем похер, натуральный ты спортсмен или не натуральный, что ты там добился, что не добился. 100%. Всем на это, извините, ну похрену, честно. Смотрят на то, кто ты есть по жизни, чего ты добился, там классный ты чувак, не классный. Есть много натуралов, скажем так, идиотов. И есть много как бы качков добрых, А которые кто не хочет, боится и завидует, тот говорит, да ну конечно, ты же второй употребляешь. Я бы если бы начал, тоже таким бы был. Ну, я бы, не я бы, каждому свое. Ну, это так, В общем, обыватели подведем пытаются. небольшой итог этого незатейливого разговора. Как Андрюха уже сказал, все хорошо в меру. Да. Да. Если вам это добавляет радости в жизни, то жизнь коротка, как мы убедились. Сегодня живешь, завтра бомбы прилетают, и не живешь. Поэтому я уж точно понял, я буду жить, стараться каждый день, теперь еще больше дорожить и жить в кайф, так как мне это хочется. Это во-первых. Во-вторых, главное, не делать плохого окружающим. То есть, если это тебя касается и меня, что мы там применяем, что то никому это не должно жарить вокруг. Да. Натурал я там,
спортсмен, не натурал. Мне кайфово, у меня свой кайф, ходи дальше, броди. Еще самое главное, мы не навязываем свое мнение. Абсолютно. Хотите? Мы хотите. просто делимся, Нет. делимся. Если кто-то хочет, да, как говорится, поделимся, проконсультируем. Как правильно сделать это? Да, используем наш опыт небольшой, скажем так, 30-летний. Вот. Кому не надо, пожалуйста, ешьте морковку, ешьте зелень, там, не ешьте протеин там, и всякую прочую. И Ради умрите Бога. молодым и красивым и здоровым. Да, кстати, у людей, которые отказывают себе, это тоже медицинский факт наведенный, которые отказывают себе в маленьких радостях жизни, у них наступает другая проблема. Они так часто загоняют себя в стресс, не имея альтернативы, что у них начинаются проблемы с иммункой из-за постоянного стресса. И там уже ни стероиды не надо, ни алкоголь. 100%. Вот и От получается, головы все идет. все проблемы. Он расслабляться по-другому не научился. Он научился только умничать. И получается у человека проблемы с иммунитетом из-за стресса, потому что альтернативу он себе не нашел. Это Не знаю, как тепло, но мозги у меня уже закипели. Как там, ребятам, привет вам. в бейсболках. Да, это ужас. Фу. Все, больше мы про стероиды говорить не будем. Это уже тема изжеванная. Принимать, не принимать, каждый решает сам себе. Что ему делать по жизни, что нет. Есть много информации, есть с теми, кто принимает, можно узнать. Есть у тех, кто не принимает, можно узнать, что и как. А дальше каждый. Мы желаем вам удачи при любом вашем выборе. 100%. Какой бы вы ни сделали выбор. Пусть он будет ваш, пусть он принесет вам счастье, радость, так сказать, и результаты ожидаемые. А мы топим за стероиды. А мы топим за кайф. Да, и за хорошее настроение, улыбки и крепость мышц. Я вообще понимаю, в С последнее вами- время главное понимать, получать кайф от процесса. Даже не от результата, а от самого процесса, чем вы занимаетесь. И тогда все будет хорошо. С вами был канал Masters of Body. Мы благодарим Orange за предоставленную возможность съемки. Колокольчик, Донате. лайк, подписка, донат. О, и кэшбэк приветствуется. Фидбэк. Фидбэк. Ну, короче, вы поняли. До свидания. Вы поняли, стероиды свое дают. Ну, это уже, да, возраст.